Всем привет, друзья, с вами Геленджик Лайф. Смотрю на улицу, чистое небо, но какая-то непонятная дымка. Что это может быть? Я вам скажу. У нас весна, у нас цветет пицунская сосна, и при буквально малейшем дуновении ветерка, а сейчас у нас он есть, эта пыльца поднимается в воздух. Смотрите, что происходит у нас, если посмотреть в сторону Приветливого берега. Там большое количество пицунской сосны, и люди, которые сейчас там буквально находятся в какой-то дымке от пицунской сосны. Удивительное явление, очень интересно наблюдать. Хотя у нас здесь у нас мало ее, она ближе к набережной, ее больше, поэтому здесь относительно чисто, воздух более чистый, не загрязнен этой пыльцой. Необычно, правда? Уже видно, как уже набухают шишки. Такое явление часто происходит весной, в этом ничего такого нет. Это просто собственно, цветение пицунской сосны. Пыльцу срывает ветер и разносит по всему Геленджику. С вами был канал Геленджик Лайф. Подписывайтесь на наши соцсети. Всем всего доброго. Всем пока. Всех с Пасхой.